Лил сильный дождь. Вдруг за дверью послышался торопливый стук. Я вздрогнула от страха и дрожащим голосом спросила: «Кто там?» «Доставка», — послышалось снаружи. Я облегченно выдохнула. Недавно в нашем доме произошло убийство, и с тех пор я пугаюсь от любого шороха. По привычке я посмотрела в глазок, и в тот же миг холод пробежал по всему телу. Снаружи лил ливень, но доставщик был абсолютно сухой. 2 месяца назад, в такую же дождливую ночь, в квартире 102 на 1-м этаже, девушку преследовал маньяк. Она бежала по лестнице, крича о помощи, а убийца в маске и с топором гнался за ней. Никто не решился открыть дверь, все лишь вызвали полицию. Девушку настигли на крыше. Когда полиция прибыла, убийца уже сбежал. Следствие установило, что преступник был психически неуравновешенным. Он сначала ранил девушку, потом специально дал ей возможность бежать наверх, чтобы она прочувствовала безысходность, и лишь тогда добил ее. Наш дом стоит в глухом месте, старый, без консьержа и камер наблюдения. Ливень тогда смыл все улики, и убийцу так и не нашли. Говорят, он выбирает жертв именно в грозовые ночи. Всех предупреждали. Если заметите кого-то подозрительного, сразу звоните в полицию. И вот опять такая ночь. Человек за дверью выглядел жутко. Я не посмела открыть. «Поставьте еду на пол», — сказала я. «Может, вы все же выйдете?» — ответил он. «На полу вода, еда промокнет. Лучше возьмите сейчас». От его слов мне стало еще тревожнее. Курьеры обычно торопятся, а этот явно тянул время. «Мне неудобно сейчас, просто оставьте у двери». Он помолчал и сказал: «Тогда отнесу другим, потом вернусь». И скрылся в лестничном пролете. Я сразу открыла наш общий чат в WeChat. «Ребята, сейчас был какой-то подозрительный доставщик. Не открывайте никому». С тех пор, как случилось то убийство, все соседи на нервах. Мое сообщение вызвало бурю. Чат взорвался обсуждениями. И тут соседка из 301 квартиры вдруг прислала голосовое сообщение. От него все замерли от ужаса. Я принимала ванну, и, кажется, кто-то постучал в дверь, курьер, наверное. Мой парень пошел открыть. Пиццу один. Черт. Это может... Тот самый маньяк из прошлой дождливой ночи. И 301 не открывает дверь. Все 2. 301, что у вас там? С парнем все нормально? 301 долго молчала. Потом прислала голосовое сообщение. Странно, я несколько раз позвала, а он не ответил. Пойду посмотрю. У меня волосы встали дыбом. Я сразу написала: «Не выходи! Закройся в ванной изнутри». Но 301 больше не отвечала. В чате повисла тишина. Кто-то ее тегал без реакции. 501. С ней ничего не случилось. И реально, кто-нибудь может сходить и проверить 301? Или хотя бы позвоните ей. 302. Я ей в личку писала. Не отвечает. Позвонила, никто не берет. Странно. Я написала: «Давайте лучше вызовем полицию. Если это тот маньяк, может быть опасно». Все начали соглашаться. И тут 301 наконец появилась. Прислала смайлик с потной головой и сообщение. Поздно ответила: «Извините. Все в порядке. Я просто забрала доставку». 502. Что вообще произошло? 3-1. Да ничего, просто перепутали. Это не 202, а я. Сегодня ливень. Все доставки оставляют у консьержа, а тот, кто стоял у двери, не курьер, а наш новый дворник. Поэтому дождевик у него сухой. Я спросила: «Дворник? А разве у нас не фуга был?» После убийства в доме наняли управляющую компанию, назначили только одного дворника. Мужчину лет 60. 2. А та тетка, что раньше убирала, ушла пару дней назад, сказала: «Зарплата маленькая». Уехала к себе домой. Да и ладно, только мешала. Старенькая уже дрожит вся. Если бы маньяк пришел, еще не ясно, кто кого бы защищал. И 1. Ну, хоть новый есть, и ты то хорошо. 301 прислала эмодзи. «Все нормально. Можете спокойно забирать еду. Новый дворник, хороший парень». 301 добавила: «Он оставил все заказы у меня. Если кто переживает, приходите. Заберете у меня». После этого 202 и 401 отписали. И только тогда я наконец выдохнула. Сердце успокоилось, а желудок тут же напомнил о себе урчанием. Я тоже пошла за своей едой. Я уже собралась подняться за доставкой, но как только собралась открыть дверь, получила приват от 201 с противоположной стороны. «202, ты там?» 301 написала: «Что-то не так, не верь ему. Ни в коем случае не поднимайся за доставкой. Твипа, давайте это обсудим в этой маленькой группе». Только что я слышал сверху какой-то шум, будто что-то перевернулось. Может, все не так просто? Я нахмурилась. Но 301 ответила, что все нормально. «Ой, вы что, сомневаетесь в Триспибой?» В группе 201 кто-то сказал, что тот, кто в 201 в чате, не обязательно та самая 301. Может быть, это тот самый дворник, который держит телефон и пишет в чате. Я подозреваю, что этот дворник может быть тем маньяком из прошлый раз. Даже Фубо сказал, что зарплата была низкая. Почему бы молодому человеку идти на такую работу? Проверьте историю. Чата 301. До этого все. Сообщения были голосовыми, текстов не было. Но после того, как он взял доставку, все сообщения пошли текстом. Я думаю, возможно, его уже убили. Я сердито пролистала предшествующие сообщения. Действительно, все так. 302 тоже согласился. Странно. Он только что постил фото в группе, но когда я звонила ему голосом и пытался по видеосвязи, он сбрасывает. Он не рискует говорить со мной. Точно какой-то призрак. К тому же несколько соседей только что заходили к нему, и до сих пор никто не вышел. Капли пота стекали с моей головы, сердцебиение опять застыло в горле. Что нам делать? 201, успокойся, я уже вызвала полицию. Да, что говорит полиция? Сколько времени ждать? 202. Сегодня сильный ливень, на горных дорогах оползни. Полиция ответила примерно 2 часа. Я не знала, что и думать. 2 часа. Нас могут убить. В это время в большом чате кто-то пишет: «501, не идите на 301. Если
Что, 502 я держим. Видеозвонок. Как только кто-то зайдет, в 3 спир связь обрывается. Через мгновение 502 действительно ответил в чате. Что там? Питерон, кто у тебя в видеозвонке? Не ври. Я уже забрал доставку и домой ушел. 501 разозлился и воскликнул. Да ну бред. Я стою у двери, никого не было. Ты вообще не 502. Давай включай видеосвязь. 502 ответил смайликом. 501 рассверепел. Кто ты такой? Осмелишься меня разыграть? Знай. Я тебя прикончу. И тут 502 быстро отвечает. Не спеши, через минутку приду к тебе, подожди меня. А в чате в этот момент внезапно появляется жуткое сообщение. От 400-то. Я уже дошла до 301. Взяла свою доставку домой, ребят. Приходите, забирайте. 402. Я в 300 борм. Взяла свою доставку, приходите. В нашем доме все как на заводе. Кто-то отправляет один и тот же текст. Даже самый тупой заметит что-то неладное. Кто-то тегает 501. Ты где? Почему ты еще не забрал доставку? 401. 500N, ты где? Почему не приходишь? 402. 501. Ты где? Почему не приходишь? 501 врывается в чат и ругается, а остальные, как в мерзле в лед, ни звука. 201 в приватном чате пишет. Они все, наверное, уже убиты. Маньяк понял, что кто-то заподозрил, и теперь ему все равно. У меня по спине пробежал лед, теперь в живых остались только 501 да мы трое. Что делать? Полиция приедет только через 2 часа. Нас тут. По сути, оставили на растерзание. 201 предлагает. Ребята, давайте соберемся у меня, вместе подумаем, как выбраться. Я считаю, что идея норм, чем нас больше, тем сильнее 3 против 1. Уже шанс есть. Я говорю, сок, соберусь и подойду. Кину 302 в чат не отвечает. Я быстро привела себя в порядок и как раз собиралась открыть дверь, когда 302 пишет мне в личку «Не ходи». 202 не тот. За кого он себя выдает? Он хитрит? Хочет, чтобы мы все пришли к нему. Рука, держащая ручку двери, онемела. Я в панике отвечаю. Что случилось? Ты знаешь 201? Нет, я его не встречала. Он уходит рано и приходит поздно. Похоже на мужчину лет 30. 302 пишет долго. Потом сообщает он. Я тоже никогда не видел, чтобы 201 с нами так переписывался. Это ли вообще он? Раньше он писал, что вызвал полицию, но я только что звонила на 110. Специально уточнила. Оказалось, я была первой, кто звонил. Никто в нашем доме раньше не звонил. Я замерла и вдруг почувствовала, как все внутри напряглось. Значит, 201 вовсе не звонил в полицию. Он нам врал. 302. Теперь никому не верю. Ты правда 202? Конечно, я настоящая. Мата отвечает 302 и просит. Позвони мне по видео. Я глубоко вдохнула. И в ужасе нажала принять, боюсь, что в кадре окажется сам маньяк. Кажется, этот маньяк быстро увидел лицо 302. 202, это правда ты? Тогда я спокойна. Мы вместе отсюда сбежим. Как же бежать в такой ливень? 302 нервно. Максимум промокнем и простудимся, но оставаться тут большая вероятность, что нас убьют. 302. Тоже девушка, но решительнее меня. У тебя есть машина? Мы на твоей машине умотаем. На улице сильный дождь. При оползне может сработать грязевой поток, но он прав. Лучше рискнуть и выйти, чем сидеть и ждать. Когда уходим? Прямо сейчас. Я увидела, что тот маньяк снова поднялся по лестнице. Я сейчас спущусь. Эна сказала 302. Встретимся у входа на 1 этаже. Будь осторожна. Не давай 201 тебя увидеть, он странный. Боюсь, он схватит ключи от машины. Я твердо ответила «Окей» и повесила трубку. Быстро привела себя в порядок. Надела дождевик. Через глазок посмотрела в коридор. Свет горит, но никого нет. Я тихо открыла дверь, быстро вышла и аккуратно закрыла за собой. Шла на цыпочках по коридору. Если 302 в этот момент спустится, мы можем встретиться. Подождав немного, я не услышала движения наверху. Может, она уже ушла? Я написала 302 в Вичат, и ответа нет. Жуткая атмосфера заставила меня паниковать. Я больше не хотела ждать и осторожно пошла вниз. Зеленый огонек у аварийного выхода мерцал, смотрелся особенно зловеще. На 1 этаже я посмотрела через стекло двери. Моя машина стоит у входа сбоку. Тут пришло сообщение от 302. Он снова на 3 этаже. Я не могу выйти. Ты сначала прячься в машине, я подойду за тобой. Я не хотела оставаться ни минуты дольше, но в тот момент, когда толкнула дверь, она не поддалась. Я напряглась и увидела, что на ручку где-то накинули юзамок. Вдруг в коридоре раздались тяжелые шаги, они становились все ближе, идут вниз в сторону 1 этажа, к двери в темноте. В ту ночь каждый его шаг казался ступенью, по натянутым нервам. Мы не могли выйти через главную дверь. Тот, кто шел по лестнице, скорее всего, был тот самый маньяк. Мне негде было укрыться. Шаги были тяжелыми. В темноте они звучали как барабанные удары, забирающие жизни. Когда я совсем растерялась, экран телефона внезапно вспыхнул. Сообщение. От 201 прячься в электрощитовой. В спешке я не успела думать долго и быстро забралась в распределительную комнату в углу лестничной клетки. Ведь по всему 1 этажу скрыться можно было только там. Я тихо закрыла дверь, выдохнула и, прислушиваясь к происходящему снаружи, заглянула в щелку. Передо мной появилось уродливое лицо. Точно тот, кто притворялся доставщиком. Почему-то он показался мне знакомым, но я не могла вспомнить откуда. На нем была тяжелая дождевик. В руках он держал длинный молот с ручкой. А на бойке что-то липкое. Я боялась даже сделать вдох, стараясь не дрожать. Он остановился и осмотрелся. Когда его взгляд прошел по двери, электрощитовой, он задержался на ней дольше. И это меня ужасно напугало. Мы в тот момент были так близко друг к другу, что мне показалось, будто он уже заметил меня. К счастью, он вскоре отвернулся, положил молот на землю, вынул жаровню и бумажные деньги и поджег их. Это было дико и странно. Он что-то бормотал себе под нос.
Сяо Цзюань, не переживай, брат отомстит за тебя. Эти сволочи все не уйдут отсюда живыми. Осталось несколько тех, кто сам пришел к нам в дверь, я им одним молотом разом навою. Я была в полном недоумении. Разве это не тот псих? Почему он говорит о мести? Похоже, Сяо Цзюань его сестра, но я вообще не знаю никакой Сяо Цзюань. К тому же я обычный офисный работник. С 9 до 5 у меня нет врагов. Почему он нацелился на жителей этого дома? В доме всего 8 квартир, большинство жильцов арендаторы. Они не связаны между собой. Как могло случиться, что у всех вдруг появилась общая вендетта? Но думать об этом уже не было времени. Мой телефон был на беззвучном режиме, но экран снова зажегся. 302, ты вышла? Тот человек исчез. Я сейчас спускаюсь. Пришло сообщение. У меня сердце подскочило. Я хотела ответить, что дверь заперта и тут маньяк, но вдруг на кончик моего носа упала пыльная паутина, прямо как будто специально. Я вцепилась рукой, чтобы ее стереть, но все равно прозвучал легкий шорох. Маньяк, похоже, тоже что-то услышал. Он резко обернулся. «Я тебя вижу», — рассмеялся он. «Выходит, от тебя не уйти». В ту секунду у меня будто сердце остановилось. Я хотела выскочить, но словно парализованно не могла двинуться. Он окинул взглядом коридор, поднял молот и пошел прямо к распределительной комнате. «Не подходи!» «Не подходи!» Я молила про себя, но он шаг за шагом шел и, наконец, остановился прямо у двери. Между нами была только одна дверь. Я даже почувствовала запах крови от Негу, такой густой, что тошнило. Я прижала руку к рту, чтобы не закричать. Он протянул руку, и в этот момент сверху что-то дернуло перила, за ними пронеслись быстрые шаги. Кто-то спустился, заметил неладное и бросился обратно наверх. Маньяк тут же развернулся и рванул вверх по лестнице, по пути бьет молотом по перилам, явно в ярости. «Сука, не дай мне поймать тебя, порву на куски». Мое сердце сжалось, это был 302. Я в ужасе не знала, что делать, и тут экран телефона снова мигнул. Они пошли на 3-й этаж. Если ты все еще в распределительной, беги домой как можно скорее. Ну, сообщение от Вотри. Только тогда я пришла в себя и выскочила из щитовой. Сердце колотилось в груди, я пыталась лезть по лестнице. Едва добралась до 2-го этажа, как сверху раздался глухой удар и вопль женщины, разрывающий душу. Это был крик 302. Я ощущала, будто звезда в моей жизни упала в пропасть. Чуть не заплакала от ужаса. Не помню, как добежала до своей квартиры, но в момент, когда закрыла дверь, дышала так часто, что казалось, сейчас лопну. Рубашка на спине была насквозь выпотевшая. И в этот момент пришло еще одно сообщение от 201. «Закрой дверь. Закрой на замок и не делай больше глупостей. 302 уже погибла». Я пришла в себя и через долгое время ответила: «Спасибо тебе за то, что только что... Как ты вообще узнал, что я была на 1-м этаже? Я видел, как ты шла вниз. На самом деле я уже была внизу. Раньше, главное, дверь была заперта этим маньяком. Выбраться нельзя было. Я должна была быть ему благодарна, но в голове полезли сомнения. Если он заранее знал, что дверь заперта, почему заранее нам не сказал? Из-за этого я чуть не попалась маньяку». Датадин словно прочитал мои мысли и ответил: «Я же хотел, чтобы вы пришли ко мне домой и обсудить про замок на двери». Он на мгновение замолчал, потом добавил: «Я ведь не знал, что вы пойдете вниз. 302 не доверяет мне, поэтому ты ушла с ним». Мне стало неловко. 302 сказал, что тоже вызвал полицию, но в 110 сказали, что никто из нашего дома до этого не звонил. Я сама звонила. И сейчас почти 2 часа прошло. Полиция должна скоро быть здесь. Я стала подозревать, что он врет, может. Это он завел маньяка на 1-й этаж, хотел навредить нам. Потом я поняла, 302 подозревает 201, а 201 подозревает 302, они подозревают друг друга. Может, все-таки приходи ко мне домой, или я приду к вам, если соберемся вместе, будет безопаснее, предлагал 201. Хотя он меня и спас, доверия к нему нет. Я думала долго и в конце концов ответила: «Извини, мне неудобно, я хочу быть одна. В целом мне 302 кажется надежнее. Но он же говорит, что 201 не звонил в полицию, возможно, это правда, а возможно, 302 меня обманывает». 201 больше ничего не ответил. На самом деле, самый простой способ узнать, кто врет, это самому позвонить в полицию и спросить. Как раз когда я собралась набрать номер, в дверь послышался стук. «Полиция! Кто дома? Полиция!» Моя первая мысль — снова подделка от маньяка. Но голос звучал не так, как у маньяка, с заметным акцентом. Человек снаружи говорил на чистом путунхуа. Я все еще настороженно прижалась к глазку и выглянула. На улице стоял человек в форме, лицо было не очень разглядеть, но по фигуре он явно не был тем маньяком. Не знаю, подставной ли он. Я то ли от страха, то ли по глупости. Сама не понимаю, как взяла и открыла замок. Но в тот момент, когда замок щелкнул, я вдруг осознала, что-то не так. Главная дверь внизу ведь заперта, как этот полицейский. Вообще мог подняться наверх. И еще 201 и 302 уже вызывали полицию. Почему тогда кто-то пришел именно ко мне и стучит в мою дверь? Человек за дверью тоже услышал, как я повернула замок и резко отпрянул. Назад дверь ударила меня прямо в плечо. Я упала на пол. Дверь приоткрылась, но ее остановила железная цепочка. После того случая с девушкой из 102-й квартиры я специально установила дополнительную цепь. Из щели в дверь протянулась огромная рука. Цепь хоть и металлическая, но держалась на деревянной двери, не факт, что выдержит. Я уставилась на эту руку, сжимающую цепочку, и видела, как железная пластина, где она крепилась, уже выгнулась. Если он ударит еще пару раз, цепь просто вырвет из двери. Не знаю, откуда во мне взялась смелость, но я вскочила, схватила со стола нож для фруктов и рванула вперед. Воткнула нож прямо в эту руку.
Нож был туповат, но кончик острый. Лезвие вонзилось глубоко, в тыльную сторону ладони. Раздался противный скрежет, металл по кости. За дверью человек завопил от боли. Дико, пронзительно. Крик эхом прошел по всему подъезду. Рука мгновенно отдернулась, кровь брызнула прямо мне в лицо. Я со всей силы навалилась на дверь, захлопнула ее, потом придвинула к ней стол, чтобы заблокировать, и просто рухнула на пол, вся дрожа будто в ознобе. Снаружи доносились какие-то звуки, но я уже не могла даже встать посмотреть. Не знаю, сколько прошло времени, но потом стало тихо. Я медленно поднялась и посмотрела в дверной глазок. Там была кромешная тьма. И только тогда поняла, глазок чем-то закрыт, ничего не видно. Когда немного пришла в себя, в голове завертелись мысли. Тот, кто притворился полицейским, хоть я и не успела разглядеть лицо, но это точно был не тот маньяк. Фигура другая, телосложение другое. Неужели его сообщник? Маньяк ведь был коренастый, крупный, с широкой головой, а этот совсем другой. Его лицо было свихнувшимся от ярости, и у меня в желудке что-то ёкнуло. Я вспомнила, кто это. Я схватила телефон и быстренько нашла новость о том убийстве в нашем доме. На сайте полиции района было официальное сообщение. 23 июля в 10:50 поступил вызов. В одном из жилых комплексов случилось серьезное уголовное дело. Жертва – женщина по фамилии Джан, 24 лет. О расследовании и последующих мероприятиях идет речь. Просят не верить слухам и не распространять их, чтобы не причинять дополнительной боли семье. И вот этот печальный, разъяренный брат погибший, тот самый, что притворялся курьером и сторожем дома. После того убийства он приходил сюда, несколько раз я его видела, поэтому и показался знакомым. Теперь мне все встало на свои места. То, что он внизу бормотал про Сяо Цзюань, брат отомстит за тебя. Но про что он говорил? Меня удивляет другое. Если он мстит за сестру, зачем наводить пыль в глаза всему нашему подъезду? Просто потому что, когда сестра звала на помощь, никто не открыл дверь, но убийца же стоял снаружи. В такой ситуации единственное разумное действие было вызвать полицию, а не выбегать навстречу маньяку. Невозможно было пойти драться с преступником, страх у меня как рукой сняло. Я включила телефон и в общий чат написала: «Я знаю, кто вы. Вы не тот маньяк из прошлой истории, вы брат. Чан Сяо Цюань, Чан Сяо Фэн. Мы тоже сочувствуем Чан Сяо Цюань, но вы не можете нацеливаться на нас. Наши соседи невиновны. Если вы хотите отомстить, ищите настоящего убийцу, а не делайте нас козлами отпущения». Отправила сообщение и уставилась на экран. Чан Сяо Фэн долго не отвечал. Зато вспылил 501. Общий чат вылил несколько гневных голосовых сообщений. Мне плевать. Брат, ты 102 или нет, я вызвал полицию. Как только придут копы, тебе конец. И еще 202. Я только что писал в чат. Почему ты не отвечаешь? Сходи на 3-й этаж. Этот сумасшедший ушел или нет? Я чуть не потеряла дар речи. Надо было бы подозревать, что человек — это маньяк или подделка, но такой тон агрессивный, нахальный-то просто бесит. Подделать это не получится. Я просто перестала отвечать 501. Хватит терпеть, пишет 01. Никто не отвечает. Все уже мертвые, что ли? Почему никто не выходит и не говорит ничего? Вдруг 502 прислал сообщение. 501. Где ты прячешься? Дома никого? Где ты? Хочу с тобой переговорить. 501 выругался в ответ. Ты извращенец. Это не я убил твою сестру. За что ты на меня сваливаешь месть? 502 лишь хихикнул. Мне ты просто не нравишься. Думаешь, спрятавшись, я тебя не найду? 501. Да ты дурак. Полиция уже едет. Если ты умный, беги скорее. 501, боишься уже, да? Жди, я скоро тебя найду. 501 еще держал оборону. Если есть смелость, приходи сюда. В чате на минуту. Повисла тишина. Потом появилась новая картинка. На ней 501 оборачивался к камере с ужасом в глазах. Затем 502, продолжая писать с чужого телефона, прислал видео, на нем 501 лежит на спине, отползая назад и умоляя: «Отойди, не подходи, не подходи». А в ответ слышится презрительный смех. «Разве ты раньше не умничал? А теперь трусишь?» Лицо 501 исказилось. «Я не убивал твою сестру. Я дам тебе деньги. У меня много денег, пожалуйста. Отпусти меня, я не смогу». И в тот момент раздался громкий треск, как будто что-то выстрелило, и кадр обрезался. Дальше в чате снова всплывают сообщения. «Пиумента 2, Ардвениен, Ардвиантон 2. Ждите, я спускаюсь прямо сейчас». Отчаяние нахлынуло на меня как прилив. Я сразу написала 200 берн. Что делать? Но мой вопрос утонул в пустоте, ответа не было. Я не знала, что еще предпринять. Оглядевшись, взгляд упал на старую потолочную лампу. Вдруг в голову пришла мысль. Я инженер по образованию, с проводкой знакома. В этой комнате провода тянутся. Открыто, тут часто бывают утечки. Пусть этот Чан Сяо Фэн почувствует, что такое удар током. Я заставила себя успокоиться, нашла 2 подходящие проволочки, аккуратно сдернула с них изоляцию, обнажив медные жилы, и обмотала эти 2 медных провода друг вокруг друга, чтобы получить простую цепь. В этот момент за дверью раздался неприятный звук. Клапана не повезло. Чан Сяо Фэн пришел ко мне первым, а потом явился и 203. У него был топор. 1-2 ударами. Он сделал на двери несколько трещин. Я закрепила один конец провода у дверной рамы, другой конец протянула к выключателю у порога. Держа провод в руке, прижалась к стене и ждала, когда подойдет Чан Сяо Фэн. Снаружи послышалось тяжелое дыхание, деревянную дверь вскоре выбили. Бум! Дверь распахнулась. Лицо Чан Сяо Фэна в свете коридорной лампы выглядело жутко свирепым. Он, правда, не ожидал, что в квартире будет совсем темно. На мгновение застыл, затем все же вошел и пробурчал. «Что ты прячешься? Разве ты думаешь, что я не найду тебя?
Выходи, я тебе устрою праздник. Я боялась издать хоть звук. Не выходишь? Тогда угадай, как я тебя убью», — добавил он, переступая через порог. Он зашагал внутрь. Как раз тот момент, который я ждала. Я резко дернула, и электрическая цепь в моей руке замкнулась. По полу пошел слабый, но смертельный ток прямо на его ноги. В его глазах мелькнула смесь ужаса и боли. Тело дрогнуло. Он не понимал, что происходит. Ноги будто приковало. Невидимыми цепями. Шевелиться он не мог. Слышался тихий звук тока в теле. Он несколько раз конвульсивно дернулся и, лишившись сил, рухнул, потеряв сознание. Я выдохнула с облегчением. Руки все еще дрожали. Я победила. Я вызвала полицию. Дежурный сказал, что уже несколько жильцов вашего дома звонили. Они выехали и едут. Но на горе оползень. Перегородил дорогу. Пока не проехать. Убирают завалы, подождите. Я правда ждать не могу. Да, подумала я, Джан. Сяофэн лежал рядом обессиленный. И я не знала, когда он придет в себя. Я написала: «Дэйв-1 в личку, и Джан. Сяофэн у меня отключен током». Я вызвала полицию, но дорогу перегородил оползень. Ранее я в это не могла поверить. Но в доме остались живы только мы двое. Он еще и жизни мне спас. Поэтому в такой ситуации лучше просить его о помощи. К тому же тот, кто притворялся полицейским, где-то прячется. В одиночку с этим не справится. 201 быстро пришел. Обычный внешний вид. Мужчина лет 30. Он тоже был в шоке, совсем не ожидал, что такая хрупкая девчонка, как я, сможет оглушить такого садиста. Он быстро вынес из квартиры моток, веревки и подал мне. Сначала свяжи его плотно. У меня закралось сомнение. Раз он мужчина, пусть сам связывает. Ты же мужчина, связывай ты. Снаружи еще один сообщник маньяка. Ты стой у двери, я его свяжу. Ешь, говорю я. Я осторожно обошла тело маньяка. Неожиданно заметила, в левой рукаве у полицейского еще виднелась кровь, и мое лицо стало белым. Я подняла голову и встретилась с его глазами. В голове всплыло все сразу. Я выпалила: «Это ты? Ты же тот, кто притворялся полицейским!» 201 уставился на меня, и вдруг его взгляд стал хитрым. Потом я увидела его левую руку, обмотанную белым бинтом, из-под которого торчала кровь. Точно он. У меня по коже побежал холодный страх. «Почему ты? Почему ты хотел навредить мне? Отдай ключи от машины!» Закричала я и рванула к выходу. Он схватил меня за руку и прижал. Я вцепилась зубами и резко вжала пальцы в его поврежденную руку. Он издёгнулся, я почувствовала, что он ослабил хватку, вырвалась и выскочила в коридор, помчалась по лестнице. На первом этаже дверь была заперта, нужно было бежать наверх. В коридоре было темно, я слышала только собственное сердце, никаких шагов преследователя. Не осмеливаясь оглянуться, я бежала до крыши, там лежало тело, лица разглядеть было нельзя, но я поняла, это 302. В тот же миг 201 уже вырвался наверх. «Не подходи!» Я в отчаянии кидала ключи от машины прочь. «Не бей меня, пожалуйста». Его лицо было скрыто под капюшоном дождевика. Он шагал ко мне с топором в руке и зловеще хохотал. Этот смех был до боли знаком. Он напомнил мне ту дождливую ночь 2 месяца назад. У меня по спине побежал холод. «Ты? Именно тот настоящий маньяк дождливой ночи?» — выкрикнула я. «Ты убил Джан Сяоцзюань? Я помню твой смех». Его шаг остановился, в глазах мелькнуло удивление, но быстро взгляд стал мрачным. «Ты знаешь слишком много, уже поздно». Я закричала, что сейчас приедет полиция, и он ответит перед законом. Он презрительно рассмеялся. «Я сумасшедший. Закон меня не остановит. Никто не сможет меня контролировать». И вновь разразился хохотом. Лицо его вдруг потемнело, голос стал ледяным. «Каждому из вас придется ответить. 301, целая цветастая шлюшка. Рано или поздно ей придется расплатиться. 501, самонадеянный и грубый. 302, высокомерная. Вся такая надменная, думает, что лучше других». Он говорил жестоко, будто получая садистское удовольствие. Молоток в его руке звенел, как бы предвещая удар. «Угадай, сколько раз я тебя побью?» — говорил он, медленно касаясь холодного железа, и в этом было какое-то неописуемое наслаждение. Я почувствовала безнадежность, когда он поднял топор, но в следующую секунду тень рванулась с лестницы. Это был Чан Сяофэн. Он в тот же миг ввалился и прижал 201 к полу. Я вздохнула с облегчением. Но мгновение спустя 201 вытащил острый нож и внезапно вонзил его в Чан Сяофэна. Его тело в ту же секунду было перевернуто. 201 перевернулся обратно и собирался снова вонзить нож в Чан Сяофэна. Между тем, Мэй Чен пытался. «Джан». Сяофэн крепко сжал ему руку и не отпускал. Двое сцепились в борьбе. Вдруг 201 издал ужасающий крик. Нож выпал из его руки, пальцы у него оказались переломаны. Джан Сяофэн, невзирая на боль, вскочил, схватил 201 и с размаху вбил ему голову в пол. У того хлынула кровь из раны на голове. В это время внизу раздалась сирена полиции. Я посмотрела вниз и увидела, как несколько полицейских выбили дверь и ворвались в подъезд. Я закричала Джан Сяофэну. «Полиция пришла! Сдавайся, отдай его им!» Джан Сяофэн оглянулся на меня и улыбнулся. В его обычно острых глазах мелькнула какая-то отрада. Он повернулся к 201 и сказал: «Ты только что говорил, что сумасшедший? Полицейские с тобой ничего не сделают, да? Посмотрим, что могу сделать я». Лицо 201 побледнело. В глазах возник страх. «Нет, послушай меня. Шан». Сяофэн поднял с пола нож и бросился на 201. Тот несколько раз пытался вырваться, но потерял сознание. Когда подъехали полицейские, Чан Сяофэн не оказывал сопротивления. В его глазах было только облегчение. Полиция объявила о раскрытии дела. Управление общественной безопасности уезда Сяфэй, город Сяфэй. Уезд Сяфэй выпустила сводку.
В одном из жилых комплексов жертвой стала Джан Моу Цзюнь, преступник задержан. Ранее маньяк дождливых ночей оказался жильцом квартиры Двостин в том комплексе. В детстве его часто били. Родители в дождливые дни у него сформировалась выраженная антисоциальная личность. И по дождливым ночам он стал нападать на людей. У него есть диагноз психического заболевания, и при обвинении у него была высокая вероятность избежать уголовной ответственности. Джан Сяофэн же, чтобы отомстить соседям, которые не пришли на помощь его сестре, решил жестоко уничтожить всех жильцов дома. Только в конце он обнаружил настоящего убийцу, который убил его сестру. В итоге Джан Сяофэн лишил жизни многих невинных людей, был приговорен к смертной казни, и казнь приведена в исполнение. Я уволилась с местной работы и уехала в незнакомый город, больше туда не возвращалась. Лишь иногда, проснувшись ночью от сильного дождя, я вспоминаю тот дом на склоне с его 8 квартирами и тех соседей.